Привет, мастерская Апрельского снова с вами. Уже многие писали мне на больную тему появления скрипа в доске, что, пожалуй, для таких специальных людей я сделаю это видео коротко и по существу на 5 минут. Как избавиться от скрипа лонгборда, скейтборда, пластборда в движении. Для начала разберем, откуда этот скрип берется. Новые купленные модели пластиковых досок, любые скейты, они имеют в своем составе заводскую смазку. Ни одному сотруднику магазина неизвестно, как долго эта доска пролежала на полке, до этого на магазинном складе и сколько времени вообще провела в скитаниях из страны производителя до страны получателя, и насколько вообще завод-производитель заморочился в конкретной партии и плюсанул нормальное количество смазки, чтобы она не высохла в ноль к дате розничной продажи. Поэтому перед покупкой обязательно проверьте доску, встаньте на нее, попробуйте сделать катабельные движения. Всяческими силовыми способами попробуйте маневрировать на доске, чтобы понять смазанность участков подвески. В случае, если вы обнаружили скрип, смело просите заменить модель. Ведь вам неохота в первый же сезон покупать еще и дополнительную смазку. Ну а если вы покупали на Алиэкспресс или через интернет-магазины Декатлона, Спортмастера и иного качественного бордшопа, ссылки я, конечно, предоставлю в описании к видео, то вы сможете столкнуться с такими же незначительными косяками. Вы также можете заменить модель или сделать возврат средств согласно законодательству РФ, ну или плюнуть просто на это дело и купить специальную смазку. В нашем случае это будет старый и незаменимый шрус. В прошлом ролике я говорил, почему важно использовать именно густые смазки и не использовать жидкие. Ну и посмотрите еще раз, там я также говорю на тему скорости подшипников и как эту скорость улучшить, и как вообще обрабатывать подшипники и в чем, собственно, разница между абэками. Ситуация со скрипом — это нормальное и распространенное явление, так что бояться его я не вижу смысла. Итак, все, что нам нужно для борьбы со скрипом, это банальная и распространенная смазка шрус. Вы ее можете купить в любом автомагазине. И, конечно, сама доска. Но кто-то еще юзает и мыло, но, господа, это совсем нищебродский совковый вариант. Окей, определяем, какая подвеска произносит скрип на слух. Далее ее разбираем при помощи скейтерского ключа. Откручиваем верхнюю гайку против часовой стрелки ключом на 14. Снимаем железную шайбу, за ней снимаем бушинг. Достаем вешалку. Все изъятое мы вытираем салфеткой, убираем пыль, грязь, старую смазку, если есть. Совсем с капельку смазки берем на палец. Смазываем вешалку в месте, где она вставляется в pivot cap. Если бушинги уже к чертям старые, то их особо уже не жалко, можно тоже подмазать. Но если они свежие и новые, вряд ли именно они будут давать скрип. В таком случае бушинги не смазываем и собираем доску в обратном порядке, как разбирали. Закручиваем последнюю гайку до того момента, чтобы подвеска могла поворачивать и ехала только прямо. Именно она отвечает за маневренность доски. Если где-то смазка выступила за край, вы можете ее легко убрать, также любой салфеткой, чтобы добавить чуть-чуть эстетики. Собственно, это все. Иди и испытывай свой снаряд на улице. Также не забудь оставить свой комментарий под этим видео. Делись своим опытом, рассказывай, что именно делал ты, чтобы избавиться от скрипа. Думаю, что именно ваши выгодные альтернативные предложения позволят нашим юным пользователям найти нужное решение. Ну а всем спасибо за просмотр, пока!